Скорее вылечи меня, пока я не помер. Конечно, но я хотел бы прояснить сразу. Способность Gold Experience, если быть точным, не лечение, а создание частей тела. Я дам пулям в твоем теле жизнь и заменю ими разорванные сосуды и другие части. Приступай уже. Поскольку я не лечу, боль останется прежней. Потом не жалуйся. Ай! Больно! Понежней! Нежнее давай, Джорно! Говорил же, не могу. Ты же мафиози, не дергайся. Еще около 18 ран. К тому же, не сняв одежды, раны не закрыть. Вон они, эй, миста! Давай понежнее, нежнее! Не снимай одежду, я все чувствую! Что там на ранчо? Они там? Ну, знаешь... Нет, мне что-то в глаз попало. Джорно, все, я больше не могу.